Приветствуем наших подписчиков и гостей нашего канала. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. 22 мая в народном календаре отмечается Никола Вешний. По-другому в народе называли этот день Никола Теплый, Летний или Травный день. Этот день, посвященный святителю Николаю Чудотворцу, всегда ожидали с большим нетерпением. 22 мая православная церковь отмечает одно из значимых событий в своей истории – перенесение мощей святителя и чудотворца Николая из города Миры в город Бари. Это событие связано с непростой исторической ситуацией, в которой оказался этот святой город и христианская община в целом. Святой Николай родился в III веке в греческой колонии Патара, расположенной на территории современной Турции. С самого детства Николай отличался глубокой религиозностью и стремлением к познанию священного писания. Днем он не выходил из храма, а ночами проводил время в молитвах и чтении священных книг. Получив в наследство значительное состояние после смерти своих родителей, Николай раздал все имущество нуждающимся, посвятив свою жизнь служению Богу и помощи ближним. Жизнь святителя Николая была насыщена событиями, его считали покровителем моряков, купцов, детей и всех, кто находился в беде. Он прославился многочисленными чудесами, исцелениями и добрыми делами. Одним из наиболее известных его деяний стало спасение 3 невинно осужденных на казнь, за что его стали почитать как защитника правды и справедливости. Святитель Николай прожил долгую жизнь и скончался около 345 года в городе Миры, где был погребен. Его мощи стали местом паломничества и почитания. Однако через 7 веков на город напали мусульмане, разрушив его и угрожая поруганием мощам святого. И чтобы уберечь святыню, было принято решение перенести мощи Николая Угодника в более безопасное место. В 1087 году группа итальянских купцов решила перенести мощи святого Николая из города Миры в город Бари, который находится в Южной Италии. Этот рискованный и благородный шаг был предпринят с целью сохранить реликвию и от возможного уничтожения. Мощи святого были доставлены морем и торжественно встречены жителями города. В честь этого события был построен специальный храм, в котором мощи святого Николая находятся и по сей день. Храм святителя Николая в Бари стал одним из важнейших центров христианского паломничества. Каждый год тысячи верующих со всего мира приезжают сюда, чтобы прикоснуться к святыне, помолиться и попросить святого о заступничестве и помощи. Мощи святителя Николая продолжают привлекать к себе внимание верующих, вдохновляя их на добрые дела и укрепляя в вере. Праздник перенесения мощей святителя Николая является важным событием в православном календаре. Он символизирует не только спасение святыни, но и свидетельствует о неугасимой вере и преданности христиан своим духовным корням. Этот день также напоминает и о важности защиты святынь и культурного наследия, о стойкости веры и мужестве тех, кто не побоялся рисковать ради сохранения духовных ценностей. 22 мая в народном календаре отмечается Никола Вешний, известный также как Никола Весенний, Теплый, Травный или Николин день. Этот день имел большое значение в аграрной культуре и в народных традициях. Считается, что народные приметы на Николу могли предсказать, каким будет урожай в этом году. Праздник был связан с множеством обрядов, присловий и поговорок, которые подчеркивали его важность для сельскохозяйственных дел. В народных текстах часто сравниваются две никольские даты – 19 декабря Никола Зимний и 22 мая Никола Вешний. Также нередко сравниваются и два больших весенних праздника Егория Вешнего 6 мая и Николин день. Эти сравнения подчеркивают сезонные изменения и важность каждого из праздника в аграрном календаре.
В народе День Николы Вешнего ожидали с большим нетерпением. Этот день называли теплым и травным, так как с этой даты ожидали наступления настоящего тепла и роста трав. В северных регионах считали, что от Николы может быть еще 12 морозных утренников, которые могут продлиться до Дня Семена, до 14 сентября. Если погода в этот день оставалась холодной, надеялись на Троицу. Как наши бабушки говорили, Никола травит, а Троица правит. С Николы начинала хорошо расти трава. Для крестьян это было не только приятно, но и крайне важно, так как появлялась возможность перевести лошадей и скот на подножный корм. Также можно было значительно и обогатить свой рацион зеленью. В былые времена крестьяне особенно уважительно относились к земле, готовой к росту трав, поэтому по ней запрещалось бить палкой. Настоящей благодатью этого дня считался дождь, и он был необходим для набирающей силу травы, посеянных яровых хлебов и для хорошего увлажнения почвы под посев других зерновых культур. Если в этот день не было дождя, крестьяне молились Николаю Угоднику, прося его смиловаться и подарить весенней земле долгожданную влагу. Народные приметы на Николу Вешнего помогали крестьянам предсказывать погоду и урожай. Например, считалось, что если на Николу будет дождь, то лето будет урожайным. Если же день будет сухим, то и лето ожидается засушливым. Также наблюдали и за поведением животных и растений, чтобы сделать выводы о предстоящих погодных условиях. 22 мая на Николу Вешнего в некоторых местах начинали уже сеять пшеницу и овес. В регионах, где ранее посев яровых культур уже состоялся, на Николу Теплого приходился средний посев. При подготовке к севу крестьяне ориентировались не только на календарную дату, сколько на состояние природы. Существовали определенные природные ориентиры, на которые земледельцы обращали внимание. Например, считалось, что сеять пшеницу нельзя до тех пор, пока на дубе лист не развернется или пока черемуха не расцветет. Однако, если береза раскинулась, то это было сигналом, что самое время сеять. Также начинали сеять пшеницу, когда босая нога могла вытерпеть холод во вспаханной борозде. С Никольским днем была и связана интересная поговорка: «Святой Ягорий запасает коров, Никола коней». Она указывала на то, что с Юрьева дня, с 6 мая, начинается уже выпас коров, а с Николина дня – лошадей. Лошади переходили на подножный корм, а весенний Никола считался покровителем лошадей, и в день его памяти заказывали молебен с водосвятием, чтобы подарить животным здоровье и защитить их от диких зверей. На Никольский день лошадей начинали гонять в ночное, привязывая им медные колокольчики, и по звуку которых можно было с легкостью найти деревенский табун. Скотоводы обращались к святому прося: «Святой Николай Чудотворец, присмотри за нашей скотиной». Причем каждую корову и лошадь называли они по имени. От каждого села в конюхи выбирали холостых парней и всем миром их провожали. Специально для них пекли пироги с кашей и готовили подарочки. После обильного угощения конюхи отправлялись на луга, где всю ночь веселились. При свете костров они справляли свой нехитрый пир, привозили алкоголь, закуску, жарили яичницу, а после заката к ним присоединялись девушки. Молодежь веселилась, пела песни и водила хороводы до самого утра. По этой причине Никола Вешний на Руси традиционно считался мужским праздником. С переводом скотины на подножный корм с этого дня заказывали луга, то есть на межах втыкали в землю ветки и прутья, обозначая места, на которых запрещалось пасти животных. После Николина дня говорили «городи городьбу», что означало начало огородных работ. 22 мая наши предки уже заканчивали сажать картофель, который в старину ценили не меньше хлеба. В этот день крестьяне выкладывали около дома кресты из веточек или щепок и жгли у крыльца ветки ольхи, чтобы защитить жилище и его обитателей от змей.
В религиозном сознании Николай Угодник занимал особое место как покровитель моряков, рыбаков и всех, кто плавает по океанам, морям, рекам и озерам. Его почитают за многочисленные чудеса, связанные с водной стихией. Эпизоды из жития святого повествуют о спасении Николаем Чудотворцем утопающим или попавших в бурю людей. Эти истории заложили основу для множества обрядов, молитв, в которых верующие обращаются к святому с просьбой о спасении и защите на воде. Согласно преданию, Николай Угодник неоднократно проявлял свои чудотворные способности, спасая людей от утопления и бедствий на море. Один из самых известных эпизодов рассказывает о том, как святитель, будучи еще живым, по молитвам спас моряков, попавших в страшную бурю. Едва они призвали Николая на помощь, как буря утихла, и корабль благополучно достиг берега. Эти чудеса сделали Николая Угодника почитаемым защитником всех, кто связан в море. Как в прошлом, так и в наши дни на любом судне обязательно присутствует образ святого Николая. Моряки и рыбаки считают, что икона святителя приносит удачу и защищает их от бед. Перед отплытием капитаны часто совершают молитву перед образом святого, прося о благополучном плавании и возвращении домой. В народном календаре связь Николая Угодника также отразилась с водной стихией. Считалось, что до вешнего Николы нельзя мочить коноплю, а намоченную следует вытянуть, чтобы потом не пришлось вытягивать утопленника. Это связано с верой в то, что святой может защитить от несчастья на воде. До этого дня также запрещалось купаться, чтобы не накликать беду. Множество народных примет и обычаев связано с Николаем Угодником. Например, в день его памяти люди старались не начинать новых дел, связанных с водой, будь то строительство колодца или начало рыбной ловли. В этот день также устраивались молебны, крестные ходы к водоемам, где священники освящали воду и молились о благополучии всех, кто находится в пути. В этот день можно совершать множество важных дел, которые помогут не только улучшить повседневную жизнь, но и привлечь удачу и благополучие. На Николу Вешнего принято посещать церковь, чтобы помолиться святому Николаю о помощи и исполнении желаний. В этот день особенно важно освящать воду. Считается, что вода, освященная на Николу Вешнего, приобретает целебные свойства. Ее можно пить для исцеления от различных болезней и окроплять жилище, чтобы очистить его от негативной энергии и скверны. Молитва перед образом святого Николая и использование освященной воды принесут в дом мир и благополучие. День Николы Вешнего считается особенно благоприятным для заключения браков и предложения руки и сердца. Считается, что браки, заключенные в этот день, будут долгими и счастливыми. Это связано с тем, что святой Николай покровительствует семье и браку, принося в дом любовь и гармонию. Если вы планируете сделать предложение своей второй половинке или сыграть свадьбу, то 22 мая – идеальный день для этого. Еще одной важной традицией на Николу Вешнего является примирение с теми, с кем вы находитесь в ссоре. Считается, что если помириться в этот день, 22 мая, то отношения станут крепкими и дружескими. Примирение на Николин день символизировало обновление и начало нового этапа в отношениях, что способствует укреплению дружбы и взаимопониманию. В деревнях на Николу Вешнего традиционно сажали картофель. Этот день считался идеальным для посадки, так как святой Николай покровительствовал земледелию и помогал крестьянам получить богатый урожай. Также в этот день домашний скот переводили на подножный корм. Это позволило животным получать свежую траву и укреплять свое здоровье. С Николы Вешнего разрешалось начинать и купальный сезон. До этого дня купаться в водоемах было запрещено, так как считалось, что вода еще не прогрелась и может быть опасной. Считалось, что нарушивших запрет могут утянуть на дно русалки. Поэтому начало купального сезона именно на Николин день символизировало начало настоящего лета и было важным событием для всех жителей в деревне. Что же нельзя, друзья, делать в этот день, 22 мая?
Наши предки считали, что на Николу Вешнего нельзя заниматься тяжелым физическим трудом. Считалось, что если в этот день выполнять тяжелую работу, то все лето придется трудиться, прилагая большие усилия, но при этом не достигая желаемого результата. Однако домашний труд в этот день даже приветствуется. Хозяйки с самого утра наводили порядок в доме, чтобы обеспечить мир и гармонию в семье. Молодежи не рекомендовалось рано ложиться спать. Парням и девушкам в этот день следует громко петь и веселиться, разводить костры и есть пироги. Верили, что если молодежь будет веселиться на Николу Вешнего, то весь год пройдет сытно, весело и прекрасно. Такие гуляния символизировали радость жизни и приближение летнего сезона. На Николу Вешнего нельзя было отказывать и просящим в милостыне. Считалось, что если отказать в помощи, то самому придется голодать и бедствовать. В этот день важно проявлять щедрость и доброту, помогать нуждающимся, чтобы самому не оказаться в трудной ситуации. В этот день нельзя и отдавать долги. Считалось, что тот, кто ослушается данного запрета, будет испытывать финансовые трудности до начала следующего года. Этот запрет связан с верой в то, что отдача долгов на Николу Вешнего может лишить человека финансового благополучия и стабильности. Наши предки верили, что нельзя и убивать пауков, поскольку это сулит потерю денег. Однако на Николу Вешнего этот запрет становится особенно строгим. Убийство паука в этот день может привести к появлению болезней, которые могут перейти в хронические, а также к разочарованию со второй половинкой, что приведет к ссорам в доме. Считалось, что пауки приносят удачу и защищают дом от негативной энергии. Родителям не следует разрешать детям брать угощения от незнакомых людей. Считалось, что после того, как ребенок попробует угощение, он начнет капризничать, и успокоить его будет очень сложно. Этот запрет связан с заботой о детях и их защите от негативного влияния. Также в этот день нельзя поднимать и упавший нож руками. По народной примете это может привести к ссоре со своей второй половинкой. Чтобы поднять упавший нож, нужно взять полотенце, а затем вывесить его на улицу, чтобы все плохое улетело вместе с ветром. Этот ритуал помогал избежать конфликтов и сохранять мир в семье. На Николу Вешнего нельзя и занавешивать окна плотной тканью. Считалось, что если окна будут закрыты, святой Николай не сможет одарить живущих в доме счастьем и удачей. Тот, кто ослушается этого запрета, может навлечь на себя и на свою семью неприятности и проблемы, как финансовые, так и личные. Открытые окна символизировали открытость для божественной благодати и удачи. Вот такой, друзья, у нас с вами день 22 мая. Мы всех поздравляем с этим праздником. Желаем всем мира, любви, гармонии, достатка, благополучия, здоровья. Пусть в вашей жизни будет все прекрасно, чудесно. Друзья, ставьте лайк этому видео, обязательно подписывайтесь на наш канал, если вы еще не подписаны. У нас каждый день выходит очень много полезной, важной, нужной и интересной информации. Друзья, ну а прямо сейчас на экране вы видите два всплывающих окна. Друзья, это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите. Друзья, всех вам мыслимых благ. Услышимся с вами уже буквально в следующем видео.